вас потревожим во сне. Над полями свои голоса пронесем в тишине. Мы забыли, как пахнут цветы, как шумят тополя. Мы и землю забыли, какой она стала земля. Как там птицы поют на земле без нас. Как черешни цветут на земле без нас. Как светлеет река и летят облака над нами без нас. Тех, кто уже не придет. До победы считавшие дни. Так случилось, дружище, ты выжил, ты герой, и вся грудь в орденах, словно пламенем подвиг твой выжжен на Рейхстага высоких стенах. И весной 45-го года ликовала родная страна, претерпев лихолетие невзгоды, День Победы встречала она. Вас осталось сегодня немного, ветеранов минувшей войны. Но вот сколько уж лет, слава Богу, мы в блаженстве живем тишины. Дай вам Бог и здоровья, и счастья, и любви, и житейских побед. Пусть минуют вас беды, напасти и побольше вам прожитых лет. Кто вернулся с войны инвалидом. На пол войны его хватило, немалый для сапера срок. Вернулся, меченый тротилом, в бинтах, в медалях, но без ног. На вездеступах из-под крышек черны ладони от ходьбы. Шел по деревне дядя Миша, шел от избы и до избы. Жена качнулась, горько рада, припала, падая к земле, к нему. Живой! Отныне оградой дымок махорочный в избе. И нежность, и крепость прежние объятий, и нежность к новому, к нему. И что сынок покличет тятя, и отозваться есть кому. Все остальное будет позже. И кровь, и слезы, и чутье влететь в поветь, когда он вожжи на горло повязал свое. Без ног и в городе не сладко, а на селе беда бедой. Но можно выползти на грядку, а покружи-ка ты с косой. Коня поймать, что в небе птаху.
Да. Но год прошел, второй и третий, среди народа и в лесу. Привык, что ростом вровень дети, что травы гладят по лицу, что можно шить и ладить сбрую, и первый луч встречать в окне, и жить со всеми наравне, и жизнь любить напропалую, назло и смерти, и войне. Праздник входит в каждый дом, и радость к людям с ним приходит следом. Мы поздравляем всех с великим днем, с днем нашей славы, с днем победы. Будем жить, встречать рассветы, верить и любить. Только не забыть бы это, лишь бы не забыть. И мы помним, кому обязаны жизнью, ибо все, что есть в нас, все, что вокруг нас, доброта и мужество, честь и любовь, наш дом и наши песни, наш труд и наше будущее, все отстояли солдаты Великой Отечественной. Наша память – это и бессмертный полк, который объединяет континенты, страны, города и связывает единой нитью памяти миллионы людей. Господа, прошу простить, если что не так будет. Я только 3 дня как сочинила и выучить не успела. Вот. Такого снах кошмарных и не снилось. Война, война, зачем ты к нам явилась? Какой ценой достанется победа, не знал тогда никто того, не ведал. Беда пришла негаданно, нежданно, кроваво, жестко, подло, окаянно. И нет семьи, кого бы ни коснулась, но Родина восстала, не прогнулась. Побед минуло много, поражений, не счесть погибших на полях сражений, а сколько в крематориях сгорело, а без поры мальчишек посидело. Семьей единой все народы жили, и Родине на благо ей служили. Делили вместе радости и беды, и ждали с нетерпением победы. 8-й десяток бед лихих не знаем, и мирный воздух грудью всей вдыхаем. Лишь на учениях слышен гул снарядов, еще в кино, но то ж не с нами рядом. Рождение увидели традиций, достойнейших, без пафосных амбиций. Существенно, что суть благих явлений приветствуется в связи поколений. Погибших всех мы помним поименно, и память чтим колено преклоненно. Несут портреты взрослые и дети. Бессмертный полк шагает по планете.